अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ये आयत जो मैंने तिलावत की है, अल्लाह ताला फरमाता है, перевод аята, который продекламировал Хазур, следующий. И когда спрашивают тебя слуги мои обо мне, то воистину я близок. Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне. Пусть же будут они послушны мне, и пусть уверуют в меня, чтобы получили они наставление. Сура Аль-Бакара, аят 187. Хазур говорит, что этот аят следует за аятами, содержащими приказ и повеление Всевышнего Аллаха о посте. Это означает, что для того, чтобы стать слугой Всевышнего Бога и увидеть проявление принятия им собственных молитв, необходимо приложить все свои усилия. Пост в месяц Рамазан также является приложением всех человеческих сил. И истинно верующий должен держать все посты, понимая мудрость этого. Пост следует держать с полным пониманием того, что это делается ради Всевышнего Аллаха, а не просто ради голодания. Постящийся человек должен понимать все связанные с постом аспекты. Как я уже сказал, говорит Хазур, посты являются приложением всех сил верующего. Всевышний Аллах не нуждается просто в нашем голодании и в видимости совершения нами наших молитв. Ведь Всевышний Аллах не сказал, что Он ответит любому взывающему к Нему, независимо от его духовного состояния и его дел. Всевышний Аллах говорит, что если слуги Всевышнего хотят, чтобы их молитвы были приняты, они, во-первых, должны слушать Его и говорить «лаббейк», слушаем и повинуемся, а во-вторых, они должны уверовать во Всевышнего Аллаха.
Слова «уверовать в меня» означают стать твердыми в своей вере и развиваться в своей вере, потому что простого признания верования недостаточно. Необходимо прогрессировать в своей вере. Вера и убежденность верующего в сущности Аллаха должна непрерывно развиваться, потому что только в этом случае человек может быть назван наставленным и достигнет уровня истинно верующего. Это означает, что верующие должны идти по пути истинного деятельного добра и наставления и постоянно искать совершенного наставления и руководства. Откуда же человек может узнать о том, на какие слова Всевышнего Аллаха он должен отвечать «лаббейк», слушая и повинуясь, и о том, как он может увеличить свою веру во Всевышнего Аллаха? Именно для этого Всевышний Аллах даровал нам свою книгу в виде священного Корана, который является сборником всевозможных наставлений. И Всевышний Аллах сам говорит об этом в начале священного Корана. Эта книга, в которой нет сомнения, наставление для богобоязненных. Сура Аль-Бакара, аят 3. जिसका ऐलान अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ के शुरू में फरमा दिया कि ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, यही कामिल किताब है जिसमें कोई शक नहीं. Для тех людей, которые ищут наставления и хотят укрепить свою веру во Всевышнего Бога, хотят достичь вершин добра и хотят, чтобы их молитвы были приняты, нет никакого иного пути, кроме следования этой священной книги, которая была ниспослана совершенному посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Таким образом, для того, чтобы стать искренними слугами Всевышнего Аллаха, и для того, чтобы наши молитвы были приняты, и для улучшения жизни будущей, у нас нет иного выхода, кроме того, чтобы мы действовали в соответствии с повелениями Всевышнего Бога, о которых мы узнаем из Его книги, Священного Корана. Наилучшие примеры и образцы выполнения повелений Всевышнего Аллаха мы находим в жизни пречистого посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Жизнь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является практическим воплощением учений священного Корана. В связи с этим Всевышний Аллах, наставляя верующих, говорит: «Воистину, есть для вас в посланнике Аллаха прекрасный пример для того, кто надеется на Аллаха и последний день и много поминает Аллаха». Сура Аль-Асхаб, аят 22. Уверование в день воскресения и верование в то, что мы будем представлены перед Всевышним Аллахом после нашей смерти, и наши поклонения Аллаху и поминания Аллаха будут приняты только в том случае, если мы будем прилагать все свои силы для следования прекрасному образцу любимого посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. В этом нет сомнения. Следование примеру святого посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является выполнением приказа Всевышнего Аллаха, который я прочитал в аяте в начале проповеди, в котором говорится: «И когда спрашивают тебя слуги мои обо мне,
потому что вопрос задается тому, кто знает путь, о котором спрашивают. Это означает, что если мои верующие слуги будут спрашивать, то, конечно, о посланиях Аллаха они будут спрашивать у тебя, потому что вопрос задается тому, кто знает путь, о котором спрашивают. Они будут спрашивать у того, кто уже знает, что этот путь ведет к Богу, и кто сильно желает идти по этому пути, и у того, кого Всевышний Аллах сам назвал своим избранным и любимым посланником. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Он тот, о котором Всевышний Аллах объявил, что тот, кто хочет стать любимым Всевышним Аллахом, должен следовать за ним. Истинно верующий мусульманин даже представить себя не в состоянии, что он спрашивает о праведном пути у кого-то другого, или примет кого-то другого лучшим примером для себя. Если для верующих в наше время и есть кто-либо после святого пророка, то это его сподвижники, которые во всем повиновались ему, а затем, уже в нашу эпоху, это искренне и горячо любящий его слуга, обетованный Мессия и имам Махди, который, глубоко поняв приказ священного Корана, явил нам высочайший пример и научил нас самозабвенной любви к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. То есть для тех, кто являет для нас наилучшие примеры, помимо святого пророка, посредством своего личного примера, но и увещевая верующих. Личность святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является средоточием и источником всего самого наилучшего. Он является совершенным слугой Всевышнего Аллаха, и подобного ему слуги Всевышнего Аллаха, способного достичь высот занимаемого им положения, не может появиться до дня воскресения. Всевышний Аллах говорит своему совершенному слуге: тем людям, которые желают приблизиться ко мне и спрашивают тебя о том, где я, скажи: воистину, я близок. Но чтобы обрести приближение ко мне, необходимо глубокое понимание вещей и острый взор, посредством которого они могут увидеть меня. А для того, чтобы обрести глубокое понимание вещей и остроту глаз, они должны следовать примеру любимого мной, то есть святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, потому что только он самым совершенным образом действует в соответствии с моим учением. Те люди, которые следовали примеру этого святого посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и которые истинно и горячо любили его, стали Божьими людьми и истинными слугами Бога. И они видели проявление приближения Всевышнего Аллаха и прочувствовали проявление слов: «Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне». Они действительно слышали ответы на свои мольбы и видели проявление помощи и поддержки Всевышнего Аллаха. Так что сегодня ответ на вопрос вопрошающих об Аллахе является тем же самым, каким он был 1400 лет назад. И в наше время Бог Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является таким же живым, каким он был раньше, и каким он пребудет всегда. От нас требуется понять смысл приказов и повелений Бога и следовать примеру его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и действовать в соответствии с его учением. Для нас необходимо, чтобы мы снова и снова следовали его примеру и следили за тем, чтобы уровень нашего добра увеличивался, и следили за своими недостатками для того, чтобы наша вера во Всевышнего Аллаха укреплялась, и чтобы мы поняли философию, глубину и смысл молитвы.
святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не только воспитал нас посредством своего личного примера, но и увещевал верующих. Месяц Рамазан является месяцем приближения ко Всевышнему Богу, поклонения Ему и избавления от всякого рода пороков и недостатков. Рамазан является месяцем, в который надо обратить особое внимание на выполнение своих обязанностей по отношению к людям. Рамазан также является месяцем принятия молитв. В этот месяц святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершал в 100 раз больше добрых дел, чем в другие дни. Например, он был очень щедрым в раздаче милостыни. Хотя и в обычные дни ни один человек не мог сравниться с ним в этой щедрости. Но во время Рамазана, как описывает повествование, его щедрость превосходила самый сильный ураган. Во время Рамадана святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, еще больше молился, еще усерднее выполнял другие повеления Всевышнего Аллаха. Как я уже говорил, и как часто говорится, ни один человек не может достичь уровня святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в совершении добрых дел. И тем не менее, существует повеление Всевышнего Аллаха, что мы должны следовать его примеру. Если мы не можем достичь его уровня, это, конечно, не означает, что мы должны вовсе отказаться от всех стараний и усилий. В чем же смысл этого примера? Эту тему разъяснил обетованный Мессия и имам Махди, мир ему, который сказал: Всевышний Аллах даровал каждому человеку соответствующие силы и способности. Тот, кто обладает какой-либо способностью, должен следовать повелению Бога и использовать ее. Всевышний Аллах, который знает силы и способности каждого человека, не возлагает ни на одного человеку ношу, превосходящую его силы и способности. Он сказал нам, что мы должны следовать примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И за свои дела, соответствующие нашим силам и способностям, мы получим награду Всевышнего Аллаха. Надо помнить о том, что определение собственных сил и способностей не является делом самого человека, потому что Всевышний Аллах уже знает, какими силами и способностями обладает каждый человек. Делом для человека является приложение всех своих усилий, и после этого он должен оставить свое дело на рассмотрение Всевышнего Аллаха. Делом человека является джихад, то есть усердие, подвижничество, приложение всех своих сил и способностей во имя Аллаха. Подвижничество, усилие человека во время Аллаха, приводящее его к усталости, называют джихадом. Всевышний Аллах говорит в священном Коране: а те, которые усердствуют о нас, непременно мы наставим их на путях наших. Сура Аль-Анкабут, аят 70. Таким образом, Всевышний Аллах использовал слово «джахаду», усердствует, обратил наше внимание на то, что тот человек, который хочет увеличиться в своей вере и приблизиться к Аллаху, должен совершать джихад, то есть усердствовать, подвижничествовать, прилагать все свои силы во время Аллаха, в результате чего он должен испытывать усталость. То есть работать до усталости, совершать подвижничество до усталости. Если человек предлагает такие усилия, то Всевышний Аллах заключает его в свои объятия за то, что он делает это, выполняя его повеление. И поскольку Всевышний Аллах обладает атрибутом Карим, благородный, то он поведал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы он сообщил верующим, что если они сделают шаг к Аллаху навстречу, то Аллах сделает навстречу 2 шага, а когда они пойдут к нему, то Аллах побежит к ним навстречу. Так что старание человека — это только слово. Наш любимый Бог является таким Богом, который, увидев, что его слуга, сказав «лаббейк», слушая и повинуясь, следует его приказу, пусть же они будут послушны мне, и делает первый шаг к Аллаху, то Аллах сам начинает уменьшать расстояние между ними, между собой и человеком.
и он объявит и своей любовью этого слабого человека, который желает стать слугой всемилостивого и предлагает для этого все усилия. Как сказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, радость Всевышнего Аллаха от того, что его слуга идет к нему, больше радости матери, нашедшей своего потерянного ребенка. Так говорил обетованный Мессия и имам Махди. Мир ему. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला को अपनी तरफ आने वाले बंदे को पाकर उससे ज़्यादा खुशी होती है जो एक माँ को अपने मुर्शिदा बच्चे के मिलने से। बस ये तो अल्लाह ताला Так что приближение к Аллаху является проявлением милосердия Всевышнего Аллаха, потому что сам немощный человек не способен на это. Милосердие Аллаха само приближает человека к себе. Теперь, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я возвращаюсь к начальной теме своей проповеди. Как я уже сказал, жизнь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является совершенным примером практического выполнения повелений Всевышнего Аллаха. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, являл высочайшие, недостижимые для других людей пример высокой нравственности и выполнения обязанностей по отношению к людям, которые особенно ярко проявлялись в дни Рамадана. Сегодня, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я приведу несколько повествований, свидетельствующих о высочайшем уровне его поклонения Всевышнему Аллаху и других добрых делах. В одном из повествований говорится, что однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, упал с лошади и сильно ушибся, поэтому не смог стоя читать намаз и руководил молитвой сидя. То есть даже находясь в таком состоянии, он не пропустил молитвы. В другом повествовании рассказывается, что во время битвы Ухуд, когда звенья его кольчуги впились в его шею, и он испытывал от этого сильную боль, он, тем не менее, как только услышал азан, призыв на молитву, пошел на намаз и совершил его, как в обычные дни. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, описывая его нафл намазы, то есть дополнительные молитвы, сказала, что они были настолько красивые и продолжительные, что их невозможно описать словами. Этот совершенный человек оставил нам такие прекрасные образцы поклонения Аллаху, которые сделали также прекрасными поклонение Аллаху и у его сподвижников. Таким образом, Всевышний Аллах сказал, что только в том случае, если вы ответите «лаббейк», «слушаю и повинуюсь» на мой зов, я дам вам понять, насколько я близок к вам. И для этого самым важным и главным является первый этап, достижение которого необходимо. Это активность в поклонении Аллаху. Поклонение Аллаху надо совершать с большим желанием и чувством не только в эти дни Рамадана, но и в другие обычные дни, поскольку мы видим, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в любом состоянии, в состоянии болезни, будучи раненым во время войны, не пропускал своих молитв. Если Всевышний Аллах сказал, что отличительной чертой верующих является, что они выстаивают коллективную молитву в соответствующее время, то мог ли этот совершенный человек, через которого Всевышний Аллах объявил: «Скажи, воистину, молитва моя и жертва моя, и жизнь моя, и смерть моя для Аллаха, владыки миров», сура Аль-Анам, аят 163, мог ли он внести какие-то изменения в повеление Всевышнего Аллаха или даже отменить их? В конце своей жизни, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, был очень сильно болен, он, опираясь на своих подвижников, приходил в мечеть для совершения молитвы. Это происходило потому, что он целиком растворился в любви к Всевышнему Аллаху.
Вершина совершенства веры и совершения добрых дел достигается тогда, когда любовь к Аллаху достигает своего предела, человеческого предела. Всевышний Аллах говорит нам, что пример высочайшего проявления любви к Аллаху перед нами, и поэтому, когда вы спрашиваете, где Бог, то ищите Его в делах, возлюбленных им. И когда вы будете выполнять обязанности истинного слуги Бога, тогда вы увидите меня, то есть Аллаха, вблизи себя. Если вы наполняете свои мечети только в дни Рамадана, или стараетесь опередить друг друга в посещении мечети только в эти трудные дни, а в остальные дни вы забываете меня, говорит Аллах, то это не будет являться ответом лаббейк, слушая и повинуясь на мой зов. Это будет называться только удовлетворением вашего собственного желания и достижением вашей собственной цели. उस वक्त हासिल होती है जब मोहब्बत की भी इंतहा हो। बस हमें अल्लाह ताला फरमाता है कि मोहब्बत की इंतहा का नमूना तुम्हारे सामने है। तुम जो सवाल करते हो कि खुदा ताला कहाँ है, तो अल्लाह ताला को इस महबूब के अमल में देखो। मेरे हकीकी अब्द बनने का हक अदा करने की कोशिश करो, फिर मुझे अपने कुर्ब में देखोगे। अगर सिर्फ रमज़ान में ही अपनी मस्जिदें आबाद की और फिर मुझे भूल गए, Аллах говорит, вашим ответом лаббейк на мой зов будет являться только то, что вы будете продолжать стараться следовать примеру моего посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и постоянно поклоняться, следуя примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. После того, как пойдет на спад ваше духовное и эмоциональное состояние в это трудное время и во время высокодуховной атмосферы Рамадана. जब ये हालात, ये जज्बाती कैफियत, ये मुश्किल वक्त, ये रमज़ान का अमूमी रूहानी माहौल ख़त्म भी हो जाएगा, तब भी मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसूल पर अमल करते हुए अपनी इबादत। Из-за того, что трагически произошло в Лахоре, уровень поклонения Всевышнему Аллаху у мусульман Ахмади по всему миру увеличился, и все они стараются обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Многие люди получили успокоение от Всевышнего Аллаха благодаря своим молитвам и приближению к Аллаху. То есть они уже увидели проявление слов Всевышнего Аллаха: «Воистину, я близок». Тяжелые обстоятельства, которые сложились для мусульман Ахмади в Пакистане, и то духовно-эмоциональное состояние, которого мы достигли после Джальсы в Германии и Великобритании, остается высоким. А теперь наступил месяц Рамадан, который является месяцем принятия молитв и обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. В этот месяц надо стараться, чтобы состояние нашей духовности не только достигло своей вершины, но и молиться о том, чтобы состояние нашей духовности сохранилось у нас навсегда. इसमें जहाँ ये कोशिश अपनी इंतहा तक पहुँचाने की कोशिश करनी चाहिए, वहाँ ये भी दुआ करनी चाहिए। Не дай Бог, чтобы после завершения Рамадана мы постепенно вернулись к своему прежнему состоянию, исламову духовной атмосфере, человеческой атмосфере. Мусульмане Ахмади всего мира понимают, что это высокое духовное эмоциональное состояние из-за джальсы в месяц Рамадан будет увеличиваться. И многие из них пишут мне письма, чтобы я молился за это. Мы должны беспокоиться о том, чтобы это состояние не стало временным. Мы должны постоянно развиваться и стараться стать искренними слугами Всевышнего Аллаха и постоянно увеличивать уровень своих поклонений. Мы должны стараться, чтобы благодаря своим мольбам, молитвам и добрым делам мы обрели приближение ко Всевышнему Аллаху и никогда не утратили его. Должно быть так, чтобы уровень наших поклонений и уровень нашей праведности и богобоязненности увеличивались с каждым днем.
ऊंचे होते चले जाएंगे। उसके असूल के लिए Для достижения всего этого обетованный Мессия имам Махди, мир ему, сообщил нам один из путей. Помните, что самой первой и самой необходимой мольбой является мольба об избавлении от грехов. Это является сутью и основой всех молитв. Потому что когда эта молитва уже принята Аллахом, и человек в глазах Аллаха является очищенным от всякого рода грязи и скверны, то не отпадает необходимость в молитвах о других нуждах. Эта мольба требует больших усилий и стараний, поскольку она является основной для избавления от греха. Когда человек старается очистить себя от всякого рода грехов, это означает, что он старается стать послушным повелениям Аллаха и отвечающим на них лаббейк, слушаю и повинуюсь. Как я уже сказал, говорит Хазур, священный Коран наполнен повелением Всевышнего Аллаха, и мы можем считать себя отвечающим лаббейк, слушаем и повинуемся на повеление Аллаха только тогда, когда мы будем стараться избавиться от всякого рода грехов. В священном Коране содержится столь много повелений, что рассказать о них в одной проповеди невозможно. Но каждый верующий должен стараться в течение месяца Рамадана обратить особое внимание на эти повеления Всевышнего Аллаха. Как я уже сказал, говорит Хазур, сегодня я приведу несколько примеров из жизни святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и я уже привел примеры высочайшего уровня его поклонений Всевышнего Аллаху. रमजान के महीने में जब तिलावत की तरफ तवज्जो भी ज़्यादा होती है, कुरान करीम की तिलावत कर रहे होते हैं, दर्स वगैरह सुनने की तरफ तवज्जो होती है, इनमें इन अहकामात पर गौर करने की हर मोमिन को कोशिश करनी चाहिए। लेकिन बहरहाल जैसा कि मैंने कहा था, इस वक्त मैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे में से चंद बातों का जिक्र करूंगा। आपकी इबादत के बारे में तो एक हल्की सी झलक मैंने दिखाई कि क्या मयाद था। Всевышний Аллах в Священном Коране говорит: «И соблюдайте верность обещанию, воистину об обещании будет спрошено». Сура Бани Исраиль, аят 35. В этой связи я расскажу о том, говорит Хазур, насколько святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, был верен своим обещаниям. एक रवायत में हुज़ैफा बिन यमान बयान करते हैं कि मेरे बदर की जंग में शामिल होने में ये रोक हुई कि मैं В одном из повествований Хузайфа бин Яман, да будет доволен им Аллах, рассказывает: препятствие, помешавшее мне участвовать в битве при Бадре, состояло в том, что когда я и мой товарищ Абу Сахаль вышли из дома, нас захватили неверующие курейшиты и спросили: «Вы направляетесь к Мухаммаду?» И мы ответили: «Да, мы направляемся в Медину». И они взяли с нас обет, что мы не будем воевать вместе с посланником Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Когда мы пришли к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, мы рассказали ему об этом. Он сказал: «Идите и выполняйте свой обет, нам нужна ваша помощь молитвой против врага». Это и есть высочайший уровень выполнения повеления Всевышнего Аллаха, так как в то время, когда важна была помощь каждого человека, потому что мусульмане в битве при Бадре были малочисленны и плохо вооружены по сравнению с противником. И в это критическое время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал им, что они должны выполнять свое обещание, не воевать и помогать мусульманам только своими молитвами. И весь мир увидел, и история сохранила память о том, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, выполнил свой обет, и даже его враги признали это. मैं दुआ से अल्लाह ताला की मदद चाहूँगा
Но тот Бог, который всегда был близок к этому совершенному человеку, всегда уповавшему на него, не просто даровал победу этим практически безоружным и малочисленным мусульманам над многочисленным и хорошо вооруженным войском неверных, но и позволил нанести им сокрушительные поражения, достигнув полного триумфа. Всевышний Аллах, всегда выполняющий свои обещания, оправдал его убежденность в победе о помощи мольбами, в которой он просил, и тем самым он увеличил своих сподвижников в вере и вселил страх в сердца своих врагов. जिस यकीन से आपने फरमाया था कि मैं दुआ से खुदा ताला की मदद चाहूँगा, इस यकीन को सच्चे वादों वाले खुदा ने पूरा फरमाया और सहाबा के ईमान को मज़ीद मजबूत किया और दुश्मन पर हैबतकारी फरमाई। एक औरत ने फतह मक्का के मौके पर दुश्मन को पनाह देने का वादा किया। Одна женщина-мусульманка обещала дать убежище одному врагу после победы в Мекке. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал ей: «О Умми Ханди, тот, кому ты обещала убежище, уже получил убежище от нас». Таким образом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, оказал уважение и оценил слова одной из верующих женщин, несмотря на совершенно противоположное мнение некоторых из его сподвижников, среди которых был Хазрат Али, да будет доволен им Аллах. Тот, кто пришел в мир, чтобы установить высочайшие образцы нравственности, заявил: «Выполняйте свой обет». И, обращаясь к этой женщине, он сказал: «Поскольку ты дала обещание, мы будем выполнять это обещание вместе с тобой». То сегодня мы видим, что многие люди нарушают свои обещания даже в самых незначительных вещах, и из-за этого разрушается мир и покой в обществе. Это распространено широко и среди мусульман Ахмади. Это широко распространено среди мусульман не Ахмади, но такие случаи встречаются и среди нашей общины. И самое страшное, что иногда люди начинают опираться на ложь во время судебных разбирательств. Они свидетельствуют лживо и нарушают свои обещания, и это выводит их из числа слуг Аллаха, потому что Всевышний Аллах четко и ясно разъяснил, что ложь и многобожие равны между собой. Он сказал об этом в священном Коране: «Сторонитесь же мерзости идолов и сторонитесь слов лжи». Сура Аль-Хадж, аят 31. Обетованный Мессия Махди, мир ему, сказал об этом. В священном Коране ложь названа грязью и мерзостью, повторил аят. «Сторонитесь же мерзости идолов и сторонитесь слова лжи». Посмотрите, здесь ложь сравнивается с идолом. И в самом деле ложь является идолом, потому что люди, оставляя истину, склоняются ко лжи. Подобно тому, как пуст идол, так и за ложью нет ничего, кроме фальшивой позолоты. Доверие к говорящим неправду людям уменьшается до такой степени, что даже если они говорят абсолютную правду, люди уже считают, что здесь не обходится без вмешательства лжи. Так что, когда человек вмешивает ложь в свои дела, тогда Всевышний Аллах считает его равным идолопоклоннику. И, естественно, идолопоклонник не может претендовать на то, чтобы быть истинным слугой Всевышнего Бога. И такое положение является очень страшным для человека. Некоторые люди считают, что если они в свои повседневные разговоры примешивают незначительную ложь, то это не является ложью, хотя на самом деле это тоже ложь. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что достаточным для того, чтобы называть человека лжецом, является даже то, что он распространяет непроверенные слухи. Так что если мы хотим обрести приближение Всевышнего Бога, мы должны учитывать все эти тонкости. И это является тем повелением Всевышнего Аллаха, на которое Он хочет услышать от нас лаббейк, слушаем и повинуемся. Это то, что увеличивает человека в вере и делает его истинным слугой Всевышнего Аллаха.
Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в связи с постами обратил наше внимание на необходимость избавления от лжи. Есть повествование от Абу Хурайры, да будет доволен ему Аллах, который передал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, говорил: Аллах не нуждается в посте того человека, который не отказывается от лжи и действует в соответствии с ней. В другом повествовании говорится, что пост является щитом человека до тех пор, пока он сам не сломает его своей ложью, злословием и клеветой, о ком-либо в его отсутствии. Это происходит потому, что пост держит верующий человек, а если в его пост вмешивается ложь, то вера исчезает. Человек держит пост ради Всевышнего Аллаха, а когда в пост вмешивается ложь, то Бог уходит и приходит многобожие, и поэтому пост становится недействительным. Все вышесказанное относится к посту, но и в другие дни ложь является многобожием. В этот священный месяц Рамадан, говорит Хазур, необходимо обратить особое внимание на свои недостатки и слабости и постараться избавиться от них, потому что только в этом случае мы станем истинными слугами Всевышнего Аллаха, и на наши стопы укрепятся в вере. И мы станем отвечающими лаббейк на повеление Всевышнего Аллаха, и мы станем услышавшими Его зов. Воистину, я близок. Всевышний Аллах очень подробно рассказал в Священном Коране о выполнении обязанностей по отношению к людям, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже очень подробно рассказал о тонкостях всего этого. Например, когда речь идет о выполнении своих обязанностей по отношению к близким родственникам, то некоторые люди пренебрежительно относятся к этому. Всевышний Аллах в Священном Коране обратил наше внимание на необходимость выполнения своих обязанностей по отношению к близким родственникам. И каждый раз во время никаха, обряда бракосочетания, читаются относящиеся к этой теме аяты Священного Корана. Но люди все равно мало обращают на это внимание. И хотя после никаха родственниками становятся обе стороны, и жениха, и невесты, то если выполнялись права обеих сторон, то многие проблемы, которые появились в наше время и которых становится все больше и больше, не возникали бы. Невыполнение обязанностей по отношению к двум сторонам стало причиной ухудшения отношений в семьях. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, выполнял свои обязанности не только по отношению к своим родственникам, но даже по отношению к родственникам своей кормилицы. Следование примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, позволит нам избавиться от ухудшения и разрыва отношений между родственниками, потому что невыполнение своих обязанностей по отношению к родственникам стало в наше время причиной ухудшения отношений во многих семьях. Я заметил, говорит Хазур, что неуважение к родственникам друг друга часто является причиной разрыва отношений между мужем и женой. Как я уже сказал, Всевышний Аллах говорит, что если мы хотим получить изобилие Его милости, говорит Хазур, будучи Его верными слугами, мы должны выполнять наши обязанности и по отношению к Аллаху, и по отношению к людям, и являть примеры высокой нравственности. Для этого у нас есть пример и образец святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И если мы будем следовать его примеру, то мы будем причислены к тем, кто обрел приближение ко Всевышнему Аллаху. В этой связи обетованный Мессии и Махди, мир ему, говорит: Всевышний Аллах говорит: «Я близок, но ты далек. Если вы, исправив свои дела, приблизитесь ко мне, то вы обрящете меня». Всевышний Аллах говорит, что этот процесс двусторонний, но человек должен сделать первый шаг. Дай же нам, Аллах, понять суть и смысл всего этого. Как сказал обетованный Мессия и Махди, мир ему, мы должны молиться о избавлении от грехов, чтобы Всевышний Аллах не спаслал нам свою милость, ибо чтобы мы могли стать в числе приближенных слуг Аллаха. В Рамазан надо особенно много молиться о мусульманах Ахмади Пакистана, и вся община уже молится за них.
Молитесь же о том, чтобы Всевышний Аллах всегда оберегал нас, укрывал покрывалом своей милости, и чтобы Он разрушил все планы врага и сам охранил свою общину. И чтобы Он явил в отношении нас необыкновенные знамения своего могущества, и чтобы Он уничтожил самых злейших злодеев. В наше время люди, стоящие у власти Пакистана, не понимают того, через что проходит и куда уйдет Пакистан. पाकिस्तान के बारे में खास तौर पे दुआ करें, पाकिस्तान के अहमदियों के बारे में खास तौर पे दुआ करें। ये दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें हर वक्त अपनी रहमत की चादर में लपेटे रखे, दुश्मन के तमाम मंसूबे खाक में मिलाए, जमात को अपनी खास हिफाजत में रखे, अपनी खारिक आदत कुदरत का जलवा दिखाए और अल्लाह ताला की नज़र में जो शर्र नास है उनका खात्मा फरमाए। पाकिस्तान की जो हालत है, пусть же Всевышний Аллах помилует нас, и пусть Он явит всего миру прогресс и процветание Ахмадията, говорит Хазур. और इस्लाम और अहमदियत की तरक्की हमें पहले से बढ़कर दिखाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر